Добрый день, дорогие друзья. Мы сегодня начинаем с вами марафон. Мы на марафоне будем с вами рисовать, продолжать э, глубже знакомиться с техникой мягкого материала. Напомню вам, да, к мягким материалам относятся сангина, уголь, соус, сепия, и есть такой материал, как сухая пастель. На этом марафоне э, мы с вами нарисуем цветок протею все таки в разных-разных техниках. Первый урок, который мы с вами прошли, да, вот у нас как основа это было знакомство с мягким материалом. Мы продолжаем использовать те же мелочки сангины и сепии. И в процессе будем смотреть, что мы будем добавлять еще. Я еще выбрала одинаковый формат и рекомендую вам тоже э, сделать это, да, чтобы ваши работы были одинакового формата после марафона. Вы сможете их повесить на стенку и это будет очень гармонично смотреться, потому что одинаковая техника и цветок протея в разных интерпретациях и разного цвета в дальнейшем, потому что мы будем с вами использовать пастельную бумагу на марафоне. У меня тут много оттенка, вот я выбрала зеленый вот такой вот салатовый, он нейтральный для цветов, он хороший. Мы будем рисовать на бумаге абразивной. Это наждачная бумага, которую я специально купила в строительном магазине. Есть бумага, которая продается в художественных магазинах, пастельная специально, тоже с таким покрытием, как амбразивная бумага. Что касательно бумаги, которая покупается в строительном магазине, обязательно нужно обращать внимание, чтобы была мелкая зернистость на ней. Зернистость должна быть тысячу или 800 еще раз смотрите абразивная бумага которая тысячу зернистости дальше мы попробуем с вами нарисовать цветок на красной бумаге вот вы посмотрите как это выглядит